мы видим, что чиновник постал против громады. Впервые после Майдана мы видим, что чиновники, они не хотят, не хотят менять систему отношений, взаимоотношений между чиновниками и гражданином, свободным гражданином нашей страны. Мы видим, что многие чиновники не сделали никаких выводов и стараются жить по-старому. Мы считаем, судья колода и судья Позаревская проявили некомпетентность и подали, дали дел ходу на общественность. Хочу обратить, обратить их внимание на незаконность требований позавоча, поскольку чиновник – это прежде всего публичное лицо, поскольку общественность действовала в рамках и на основании закону, поскольку статья 40 Конституции Украины дает нам право на коллективное обращение, дает нам право делать общественные экспертизы, авторитетное заявляя иск Клименко, коррупционера Клименко э, против громады за так называемую защиту, за свое счастье. Это не что иное, как через суд влиять и давить на общественность, которая распространила правдивую информацию. Я хотел бы сказать публичную информацию, и которая так я скрывает эту информацию. Клименко это Черкасский Янукович. Черкасы без Клименко. Черкасы без Клименко. Черкасы без Клименко. Черкасы без Клименко. громаде. Сегодня мы прошли без покрышек. И сегодня мы не пришли просить. Но сегодня мы пришли требовать. Прекратите издеваться над общественностью. Мы пришли положить конец чиновничьему беспределу. Мы считаем, справа Проти общественності, справа Клименко, проти общественності, она висока із пальця. Це дійсно правда. Те, що розповсюдили громадські організації і звернення, яке підписали громадські організації міста Черкаси, Черкаської області, воно тільки підтверджує ті факти, які всі люди знають. Всі давно знають, що найдорога підпис це екологічна, екологічна інспекція. Тому ми вимагаємо неупередженого судового розгляду, дійсно розгляду справи. Клименко з тих позицій, які повинен відповідати е, працівник е, держслужбовець перед громадою, і ми заявляємо, що ми є народом України частиною його, громадянами цієї держави, носієм суверенітету, джерелом влади і судова система повинні служити саме народу. Тому ми звертаємося до судді, для того, щоб вони проводили неупереджену відповідності законом розгляд справи. Ми устали від цієї корупції. которая творится в наших судах, в нашей прокуратуре. Мне непонятно, за что люди погибали, за что за что мы стояли на майдане, за что погибла небесная сотня, чтобы в этих кабинетах здесь и в прокуратуре сидели эти коррупционеры, которые принимают решения судебные, которые подготовлены в колуарах. Вы посмотрите. Как, как, как обещали люди. И посмотрите на этих чиновников. Вы посмотрите на каких машинах они ездят. Ихней зарплаты не хватит даже на одну дверь от этой машины. Вы поедете в Сосновку, посмотрите. Там как не дом судьи, так дом прокурора, как не дом заступника прокурора, так дом какого-нибудь мента. Когда этому всему придет конец, мы выступаем против коррупции в суде и в прокуратуре. Мы требуем немедленной иллюстрации требуем отставки таких судей, как Позарецка, Колода, Чепурной, Орленко. Эти, это фамилии судей коррупционеров, которые сидят здесь на, нашей шее, на нашей шее и получают зарплаты с наших податков, которые мы платим. Ганьба коррупционерам! Ганьба! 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 коррупционерам! Подставку судей